На самом деле любой оптимист он должен быть аргументированным. Я могу сказать, что у меня оптимист именно такой. В качестве аргумента могу сказать, что при условии выключения аналогового вещания я надеюсь, что будет достаточно частотного ресурса, который обеспечит реализацию или трансформацию тех четырех мультиплексов, которые сейчас имеются, национальные мультиплексы, и в случае необходимости можно будет получить еще один там два, может быть даже три мультиплекса, которые будут доступны для вещателей, вот и для вещателей как национального уровня, так и местных вещателей. Поэтому я думаю, что в случае выключения аналога такие, такой частотный ресурс для обеспечения этих мультиплексов может быть найден. Вот понятно, что это непростая задача. Вот, ну на, на чем основывается мой оптимизм? Опять же, на более эффективном использовании частотного ресурса. Это в первую очередь переход от многочастотных сетей к синхронным сети, сетям, что э, в значительной мере позволит э, повысить эффективность использования частотного ресурса и таким образом дать возможность получения дополнительных мультиплексов. Реализация многочастотных сетей, в частности, Зианбудом, это, э, этот процесс он был э, реализован не от хорошей как бы, жизни, поскольку частотного ресурса не было даже для Зианбуда. И реализация э, синхронных сетей... Значит, необходим для реализации синхронных сетей необходимо было достаточно большого количества ресурса на достаточно большой территории, поскольку, если мы помним Женева 06, то те зоны планирования, они примерно там около 100-150 километров в диаметре были, и нужно на все эти территории было обеспечить свободный частотный ресурс на определенном канале, что на самом деле было достаточно сложно сделать, потому что значительную часть частотного ресурса занимали и военные и другие средства и поэтому э, нужно было как говорится втискивать э, многочастотные э, сети многочастотные передатчики отдельные передатчики значит вкраплять вот в эту э, значит, частотную инфраструктуру если можно так сказать такими вот точечными моментами потому что поэтому сложно было создать синхронную сеть на достаточно большой территории когда станет вопрос о Высвобождение аналога, тогда... Будут возможно, будет, скажем так, чистый лист в рамках региона какого-то, и в рамках этого региона можно уже планировать полноценную, нормальную синхронную сеть. И в данном случае, как я уже не раз говорил, что даже используя ту инфраструктуру, которая сейчас имеется у Зенбуда, можно существенным образом за счет синхронного, построения синхронных сетей улучшить качество покрытия, поскольку значит, э, вот будет, в конце концов, э, реализовано то преимущество, построения синхронных цифровых сетей телевизионного вещания, которая позволяет суммировать напряженность поля, суммировать сигнал в синхронном режиме и таким образом повышать уровень сигнала значит, в зоне покрытия, в зоне покрытия синхронной сетью. Я очень осторожен в своих оценках, и поэтому даю такой разброс. 1, 3, 1, 4, 2, 4. Во-первых, будет зависеть от области. А -а -а. Потому что если мы возьмем даже женивание 1 на 6, там понятно, что от 7... Или от 8 до 11 12 было мультиплексов на самом деле по плану на самом деле мы понимаем, что есть определенные ограничения, связанные и с географическим положением той или иной, той или иной области или той или иной зоны. Ну, например, очень сложно, сложно обеспечивать достаточно большим количеством мультиплексов ту зону, которая является соседней с несколькими администрациями. Ну, например, Польша, Украина и Беларусь. Гораздо сложнее здесь обеспечить между тремя значит, администрациями разделение на мультиплексы, чем, ну, например, там между Украиной и Молдовой, если значит, эти мультиплексы находятся только лишь в ведении там, двух пограничных государств. То есть ну, это понятно, как бы это и физично. Это с одной стороны. С другой стороны, э, много будет зависеть от позиции администрации связи Украины в отношении внедрения первого цифрового мультиплекса, второго цифрового мультиплекса. Вот, понятно, если, прошу прощения, дивиденда. если будет реализовываться второй цифровой дивиденд, то, понятно, количество мультиплексов, доступных для цифрового вещания, будет, конечно, меньше. Поэтому я очень осторожен и вот в таких вот оценках даю какой-то люфт, там от одного до трех, там или от двух там, до четырех, будет зависеть много от этого.